Всем привет! Меня зовут Василиса. И сегодня в нашей творческой мастерской мы будем делать вот такую радугу в облаках, больших и пушистых. Смотри! Для этого нам понадобятся полоски 7 цветов, разные по длине. Красная самая большая, фиолетовая самая маленькая. Основу картонную, клей ПВА и наши облака из мягкой и пушистой ваты. Берем наши полоски и склеиваем их друг с другом по краям. Приклеиваем сначала один краешек, совмещая, а затем другой краешек. Вот наша радуга получилась. Теперь приклеиваем ее на нашу основу. Вот так. И украшаем вокруг нежными и пушистыми облаками из мягкой-мягкой ваты. Ее тоже сажаем на клей. Закрываем все краешки нашей бумаги. Вот такие чудесные радуги в облаках у нас получились. Попробуйте сделать их дома вместе с родителями. Спасибо, что были в нашей творческой мастерской. А пока-пока!